Над широким берегом Дуная, над великой галицкой землей, плачет, из Путивля долетая, голос Ярославны молодой. Обернусь я, бедная кукушкой, по Дуная речке полечу, и рукав с бобровой опушкой, наклоняясь в каяле, омочу. Улетят, развеются туманы, приоткроет очи Игорь князь. И утру кровавые я раны, над могучим телом наклонясь. Далеко в Путивле назабрали, лишь заря займется поутру. Ярославна полная печали, как кукушка кличет на Юру. Что ты, ветер, злобно повиваешь? Что клубишь туманы у реки? Стрелы половецкие вздымаешь, мечешь их на русские полки. Чем тебе не любо на просторе высоко под облаком летать, корабли лелеять в синем море, за калмою волны колыхать? Ты же стрелы вражеские сея, только смертью веешь с высоты. Ах, зачем? Зачем мое веселье в ковылях навек развеял ты? На заре в Путивле причитая, как кукушка раннюю весной, Ярославна кличет молодая, на стене рыдая городской. Днепр мой славный, каменные горы в землях половецких ты пробил, Святослава в дальние просторы до полков кобяковых носил. Возлилей же, князя, господине, сохрани на дальней стороне, чтоб забыла слезы я отныне, чтобы жив вернулся он ко мне. Далеко в Путивле назабрали, лишь заря займется поутру. Ярославна полная печали, как кукушка кличет на Юру. Солнце трижды светлое, с тобою каждому приветное тепло. Что ж ты войско князя удалое жаркими лучами обожгло? И зачем в пустыне ты безводный, под ударом грозных половчан, жаждой стянула лук походный, горем переполнил колчан? И взыграло море, сквозь туман вихрь промчался к северу родному. Сам Господь из половецких стран князю путь указывает к дому.